У меня сегодня день рождения, и я первый раз в жизни рада так сильно этому дню, что все происходит именно так, как я хотела. Мой макияж, кстати, достаточно хорошо держится до сих пор, хотя я его еще утром нанесла, а уже вечер. Но вот эта штука, это праймер, он очень мне помогает, потому что если бы не он, у меня бы уже давно все скатилось, потекло. Мне, кстати, прям очень нравятся вот такие вот шарики внутри. Я так понимаю, что когда они на коже растворяются, кожа начинает сиять. В прямом смысле, кстати. Вот так это выглядит. Раньше носила только крем под макияж, и у меня чаще всего все скатывалось. Но вот благодаря праймеру, именно вот этому макияж вообще идеально ложится и держится прекрасно. Это праймер из коллекции Сирена, и брала я его в Магнит Косметике.